Ой, с малышом даже сидят А, все, на корме. это мужской монастырь вот там наверху. А из всех туристов, которые на пляже, все приплывают. Там он царский зеленый. Мы очень. Стоп, все мы остановились. Может купаться? Так, Что? купаться можно Купаться здесь. можно. Да. Купаемся, значит, давайте так. Кто купается? Вы сначала все сюда. Сейчас я проведу инструктаж. Мне куда? Вы будете переодеваться.